Приветствую всех на своем канале «Занятия для души. Вязание с Натальей Волковой». Сегодня я вам хочу показать и рассказать, как связать вот такую вот очень интересную, нежненькую и нарядную кофточку, летнюю кофточку из пряжи Flowers с люрексом. То есть очень такая интересная нежная расцветка, то есть она переходит от белого, потом в бежевый, потом вот в голубой, и заканчивается у меня кофточка таким вот темно-серым цветом. То есть очень мне эта расцветка понравилась. Номер цвета я вам обязательно скажу в процессе, так сказать, работы. То есть вы сможете его записать, если он вам понравился. Данная пряжа у меня с люрексом. Но опять же вы можете взять, например, пряжу без люрекса. Пряжа Flowers выходит и без него. И также вы при желании можете такую кофточку связать даже из обычной простой однотонной пряжи. Я думаю, что она будет также очень хорошо смотреться. То есть эта кофточка у меня выполнена из одного моточка пряжи, то есть на размер где-то 44-46. Длина данной кофточки у меня получилась 60 сантиметров. Это вот, соответственно, от плеча до низа. Длина рукава у меня 45 сантиметров. То есть это рукав у меня получился и не короткий, и не 3/4. То есть он по локоть где-то этот рукав. Но смотрится он хорошо, этот рукавчик. То есть к низу немножечко вот здесь вот расклешен, для того, чтобы было поудобнее его носить. В процессе работы я вам объясню, как делать вот такую вот подгонку. Потому что вязать мы будем с одного мотка на такой размер пряжи, на размер 44-46 одного моточка вполне хватает. Я объясню, как это мы все будем делать. Но опять же, если вам нужна такая кофточка из, ну, например, на больший размер, то тогда вам придется взять два моточка. Если вы будете вязать из двух моточков, то, соответственно, я вам тогда рекомендую брать один кусок одного цвета с одного мотка и со второго мотка. То есть вот вы провязали, например, белый цвет с одного мотка, далее вы берете белый цвет со второго мотка. И таким вот образом вы продолжаете вязать, соответственно. Потому что если пойдет полосами, может оно не так смотреться. По груди в свободном состоянии вот здесь вот у меня получилось 70 сантиметров, но это полотно, оно очень-очень хорошо тянется, поэтому на размер до 90 сантиметров по груди она прекрасно, эта кофточка, садится, то есть больше вязать не надо. Как вы видите, кокетка этой кофточки связана крючочком, то есть вот такая вот она очень нежная, красивая, вот такая вот кокеточка. Далее идут спицы у нас. В процессе работы я объясню, почему я таким образом, соответственно, начала вязать. И низ рукава, а также низ кофточки у меня обвязан крючочком. Поэтому данная модель, она больше подойдет для рукодельниц, для вязальщиц, которые все-таки умеют вязать и крючком, и спицами. Если вы, например, вяжете только спицами, то у меня есть кофточка еще из пряжи Flowers. Она связана спицами с круглой кокеткой сверху, соответственно, начиналось вязание. То есть я обязательно оставлю в конце видео ссылку на описание данной кофточки на видео МК, и вы сможете ознакомиться дополнительно при желании. То есть тоже кофточка смотрится достаточно красиво. Если же вы со своей стороны вяжете, например, только крючочком, то есть следующее у меня будет кофточка, как я уже давно обещала и говорила, это видео МК на красно-зеленую мою кофточку. То есть она выполнена только крючком. Поэтому обязательно подписываемся на мой канал, чтобы не пропустить в дальнейшем данную информацию. Ну, так, в принципе, я вам все рассказала по данной кофточке. Что вам понадобится, я вам расскажу в процессе, так сказать, работы. Итак, начинаем. Итак, для работы вам понадобится пряжа Flowers, один моточек. У меня это пряжа с люрексом. То есть вот так вот она выглядит, очень красивая расцветка. То есть внутри там у меня беленькая, то есть не видно этого. Потом переходит в бежевый цвет, потом в голубой, в светло-серый и темно-серый. То есть расцветка мне это очень-очень понравилась. Значит, это у нас номер 3268. Кто не работал с данной пряжей, то я, соответственно, расскажу, что это моточки достаточно большие. Они идут по 250 грамм моточки.
53% хлопок, 43% полиакрил и 4% это у нас метанет или люрекс, соответственно. 260 грамм, 1000 метров. То есть моточки достаточно большие. Такого моточка хватает на кофточку в размере где-то 44 размера. То есть вот так вот. Кто не видел мой видеообзор на данную пряжу, то хочу сказать, что эта пряжа также выпускается без люрекса, поэтому если, например, кому-то не очень хочется, чтобы у него был люрекс в кофточке, то, соответственно, можно себе вполне подобрать пряжу такую же без люрекса. Расцветок у нее очень-очень много разных интересных и красивых. Далее вам также понадобится крючочек. У меня это крючочек номер 3. Итак, начинаем. Итак, я провязала небольшой участок работы. То есть вот таким вот образом это у меня кокеточка пошла. И сейчас я вам расскажу, как я это делала. То есть, как я уже сказала, вязать я начала из центра моточка, там, где у меня были белые ниточки. Для начала вам необходимо отмотать небольшой моточек, то есть у меня где-то вот такой вот моточек пряжи, для того, чтобы потом обвязать этой же расцветкой горловину. Потому что если вы этого не сделаете и у вас не останется начальной вот этой вот пряжи, любым другим цветом, если вы потом будете обвязывать, вот именно вот горловину приводить ее в порядок, она уже не будет у вас так красиво и хорошо смотреться. Поэтому лучше это делать изначально именно на пряже, с которой вы начинаете вязать. То есть я набрала 144 воздушные петли, то есть это у меня 12 раппортов узора. В каждом раппорте узора 12 петель. То есть я набрала, соответственно, 144 воздушные петли и начала вязать по схеме. Схему я вам обязательно предоставлю, чтобы вы могли видеть, как я это делала. То есть первый ряд это у нас пошел по 4 воздушные петли. И через 2 петли, вот соответственно цепочечки, мы делаем столбик без накида. Таким образом мы провязываем весь первый ряд. Следующий ряд это у нас уже начинают вывязываться веерочки. Веерочки на первом начальном этапе, они у нас не очень большого размера. То есть всего здесь будет по 5 столбиков с накидом. Это все сделано для того, чтобы с каждым раппортом узора у нас, соответственно, шло увеличение количества петель и шло расширение вязания, так как это у нас идет кокетка. То есть вязала я вот эти вот шишечки, которые в первом у меня веерочке, согласно схемы. Но в процессе работы я поняла, что мне как бы все-таки больше нравится, чтобы вот эти вот шишечки, они были более объемные. То есть вот как вот здесь вот у меня провязаны. Поэтому далее я начала вязать более такими вот объемным вот узором. Я вам покажу, как я вязала и в первом варианте, и во втором варианте. А вы уже, соответственно, будете выбирать для себя, что вам больше понравилось. Какой вам более вариант, так сказать, больше понравится. То есть сейчас я вам покажу, как я вязала начальный вот эти вот веерочек начальный. Это согласно схемы, которую я вам предоставлю. То есть 2 воздушные петли я провязываю, и дальше вот сюда вот я провязываю 3 столбика с накидом, то есть вот таким вот образом, вот как бы не довязывая до конца, 3 столбика с накидом. И потом вот так вот это все закрываю. 2 воздушные петли, и здесь опять же у нас идет 3 столбика с накидом. То есть вот 1, 2 и 3. И вот так вот я закрыла. Опять 2 воздушные петли и 3 столбика с накидом. То есть таким вот образом обвязывается вот этот вот весь веерочек. Вот. По 3 столбика с накидом. Вот таким вот образом. Но мне, опять же, вот как-то так побольше понравился второй вариант. Поэтому я вам покажу и второй вариант, как я вязала. То есть немножко здесь сейчас распущу. И покажу, как я делала вот эти вот шишечки. То есть вот в эту же вот дырочку мы провязываем по 5 столбиков с накидом. Но единственное отличие какое: 1 столбик провязали
Далее вот так вот второй провязали и закрыли вот этих вот 2 петли вот так вот. Следующий третий столбик закрыли, четвертый столбик вот так вот закрыли и пятый столбик и вот так вот закрыли. Далее я снимаю сюда вот так вот крючочек, завожу, подцепляю и вот так вот провязала. То есть вот вы видите, шишечка она более такая объемная получилась. 2 воздушные петли и далее мы вяжем следующую шишечку. Первый столбик, второй, закрыли. Вот это вот первое у нас остается здесь, соответственно, петля. Третий столбик, закрыли. Четвертый столбик провязали, закрыли его. Пятый столбик, закрыли. Теперь снимаем, вот сюда вот крючочек заводим, подцепили, вытянули на эту сторону и провязали. Вот у нас вторая шишечка готова. И таким вот образом мы, соответственно, вяжем, обвязываем весь веерок. Сейчас я еще пару штук свяжу, чтобы вам более наглядно было видно. То есть 4 и 5. И, соответственно, вот так вот мы провязали. И вот закрыли 2 воздушные петли. То есть вот таким вот образом у меня это получается. То есть, соответственно, вы уже со своей стороны сами смотрите, что вам больше, как нравится. Второй вариант, как я вам сейчас показала, или первый вариант, соответственно, как я вот здесь вот провязала. Единственное, что от себя могу сказать, что второй вариант, вот эти вот шишечки, они, естественно, берут намного больше количество пряжи. Поэтому, если у вас, так сказать, побольше размер, и вы не хотите, размер вы хотите связать кофточки, вы не хотите докупать еще один моток пряжи, так как вам может не хватить, то есть вы этот момент должны учитывать, то что вот эти шишечки берут очень и очень много пряжи. Итак, теперь я вам расскажу, как я обвязывала горловину, то есть с моточка, который я отмотала, который я оставила специально для этого, я провязала первый ряд, вот это вот у меня идет по столбику без накидов каждую воздушную петлю, то есть я провязала. И следующий второй ряд я обвязала обычными ракушками, то есть это у нас идет по 5 столбиков с накидом в одну петлю. И вот здесь вот 2 петли мы пропускаем, то есть вот провязали 5 столбиков с накидом, 2 петли мы пропустили, и в третью петлю мы, соответственно, провязываем столбик без накида. Таким образом мы обвязываем горловину. То есть, если вы этого не сделаете, конечно, оно выглядит не настолько аккуратно и не настолько красиво. Это, во-первых. Во-вторых, обвязка дополнительной горловины не дает возможности очень сильно вытягиваться этой горловине. То есть, она у вас будет хорошо держать форму. Итак, я вам рассказала, соответственно, как я это провязала. Единственное, что я еще хотела бы уточнить от себя, то что вот этот именно рисунок я не рекомендую отпаривать, потому что эти шишечки не приплюснутся и будут некрасивыми. Поэтому, если вам нужно произвести термическую обработку, то это, конечно же, лучше просто намочить и высушить. Вот этот вот вариант узора, чтобы его не испортить. Итак, за кадром я теперь обвяжу вот эту вот часть уже окончательно. Я так думаю, что этого будет уже достаточно для кокетки, но я это уже посмотрю уже в процессе работы. И покажу вам далее, как я буду вязать эту кофточку. Итак, за кадром я провязала кокетку, как вам показывала. То есть вот у меня пошел последний ряд шишечек. Как их вязать, я вам показывала, соответственно. И далее я хотела вязать крючком, продолжать вязать крючком. Но я хотела подобрать пряжу, рисунок хотела подобрать, который бы, например, не очень сильно просвечивал для того, чтобы носить данную кофточку без подклада. Но чтобы в то же самое время полотно было мягким и не было жестким.
Но, к сожалению, провязав несколько узоров, я так и не смогла подобрать какой-то альтернативный узор крючочком, так как если полотно не просвечивало, то узор был грубоватый, немножко жестковатое полотно. Если же полотно было и нормальным, то, соответственно, узор был весь в дырочку. Поэтому я далее решила попробовать вязать спицами. То есть таким вот образом, и поняла, что это для меня оптимальный вариант. То есть вот такой вот подобрала я рисунок. Рисунок очень интересный. Полотно мягенькое, нежное, не жесткое, но в то же самое время оно не просвечивает. То есть именно тот вариант, который я хотела. Теперь я вам объясню, как я это делала. То есть закончив вязать вот эти вот шишечки, я сделала по 3 воздушные петли вот сюда, вот здесь вот. И по столбику без накида в каждую шишечку. То есть вот здесь вот столбик без накида, 3 воздушные петли. Столбик без накида, 3 воздушные петли. Таким вот образом я обвязала, соответственно, вокруг всей кокетки. Вот здесь вот, соответственно, тоже столбик без накида, 3 воздушные петли. И дальше идет столбик без накида в следующую шишечку. И так вот я все это обвязала крючочком. Дальше я взяла спицы и набрала петли. Каким образом я это делала? В каждую вот здесь вот дугу я провязывала лицевая, накид, лицевая. Дальше опять же лицевая, накид, лицевая. И вот таким вот образом я набрала петли по всей кокетке. И начала вязать вот этим вот узором. В простонародье, я помню, с детства его называли мушка по изнаночному полю. У меня есть подробное видео МК на данный узор. Я обязательно оставлю ссылочку в описании к данному видео, и при желании вы сможете с ним ознакомиться дополнительно. Узор несложный, вяжется легко, но единственное, нужно учитывать тот факт, что видео МК я вязала на 2 спицах данный узор, здесь мы вяжем в круговую, поэтому, соответственно, здесь все петли будут изнаночными, лицевых петель здесь не будет. Но, в принципе, кто вяжет на спицах, то, я так думаю, понимает, в чем отличие, если вязать на 2 спицах и в круговую. Итак, я провязала 3 повтора, то есть у меня вот здесь вот идет 3 вот этих вот мушки. И далее нужно вязать, я дошла до проймы. Каким образом я распределяла петли? То есть для начала вы должны найти центр переда и спинки. То есть у меня центр это вот этот вот веерок у меня. То есть наперед у меня пошло 80 петель наперед и на спинку по 80 петель, на рукава по 61 петле. То есть каким образом я вязала? То есть я провязала вот вперед, дошла до рукава. 61 петлю я сняла на дополнительную спицу вот здесь вот. Здесь я набрала 9 петель на спицу, и дальше я пошла вязать спинку. Спинку опять же 80 петель я провязала, дошла до рукава, сняла 61 петлю на дополнительную спицу, и здесь я опять же прибавила 9 петель. Для чего они прибавляются? Для того, чтобы кофточка более красиво на вас сидела, чтобы в ней вам было более удобно ходить. Поэтому вот это вот, ну, здесь нужно делать прибавление обязательно. Я сделала по 9 петель. Дальше я, соответственно, буду вязать вот этим вот основным узором до низа кофточки. Низ как-нибудь красиво крючочком я обвяжу, но это я уже в процессе работы вам покажу, как я это буду делать. Опять же, что касается рукавов, то есть вы можете сделать, например, рукава коротенькими, то есть закрыть вот здесь вот и обвязать крючочком, но я решила сделать рукава 3/4. Каким образом я буду делать подгонку? То есть каждый участок цвета, который у меня будет, я буду делить напополам. То есть половинка ниточек будет идти, я буду вязать вперед и спинку, а следующую половинку я буду делить напополам и буду вязать, соответственно, один и второй рукав. Но в процессе работы я еще провяжу какой-то участок работы и вам покажу более наглядно и еще раз объясню, каким образом я это буду делать, соответственно. Итак, за кадром я провязала еще немножко данную кофточку, то есть даже можно сказать не немножко, а практически полностью ее довязала. То есть у меня получилось вот таким вот образом. Длину я, соответственно, довязала уже практически до конца. У меня остался вот такой вот моточек пряжи. Это остался самый темный цвет, соответственно, крайний последний цвет, которым я буду обвязывать, соответственно, низ данной кофточки. То есть вот здесь вот я буду обвязывать
делать вот это все. Также у меня получились вот такие вот рукава, то есть это, я так думаю, что рукава будут где-то у меня на 3/4. То есть на протяжении вязания я, как уже объясняла, для подгонки рукавов, чтобы они у меня были одинаковой расцветки с основным полотном, я, соответственно, делила каждый участок пряжи. То есть повторяюсь, каким образом. То есть я каждый участок пряжи делила напополам. То есть одна половина у меня шла на вязание основного полотна. В круговую я здесь его вязала без швов. И, соответственно, вторую половинку я делила еще раз на 2 половинки. И, соответственно, вязала один и второй рукав. Рукава у меня вязались со швом. То есть вот здесь вот я, там, где вот мы набирали петли между передом и спинкой, и еще в процессе работы, когда начала вязать рукавчик, набрала по 7 петелек с одной стороны, соответственно, и 7 петелек с другой стороны, вот здесь вот. То есть это вот здесь вот, там, где у нас был набор, соответственно, петель между спинкой и передом. То есть всего у меня рукава получились 75 петель. То есть вот таким вот образом они у меня выглядят. То есть сейчас следующий этап, это что необходимо. Еще я вам забыла сказать, что вот у меня еще остался вот такой вот моточек пряжи. Это вот я специально оставила вот самый крайний вот этот вот цвет. Это половина вот именно этого участка вот расцветки. Вот половина моточка. То есть с него я буду обвязывать и приводить в порядок рукава. То есть один и второй рукав. То есть это тоже необходимо будет сделать вам в процессе работы. То есть именно с последнего вот участка цвета, вот которым вы будете заканчивать рукав, вот оставить этот моточек для обвязки рукава. То есть вот таким вот образом у меня получилось. То есть следующее, что вам необходимо сделать, это, соответственно, сшить аккуратненько рукава. То есть вот здесь вот шовчик сделать. То есть это можно сделать, как вам будет удобнее, или на машинке, или крючочком. То есть это уже кто как привык делать. И далее я буду, соответственно, обвязывать это непосредственно рукава и, соответственно, низ. Вот здесь вот я буду обвязывать изделие. То есть в процессе работы я вам покажу, как я это буду делать. Но для начала, соответственно, вам необходимо вот этот вот моточек пряжи, который вы оставили на обвязку рукавов, разделить также на 2 части. То есть чтобы у вас не получилось, что вы не уложитесь на второй рукав. То есть на 2 части разделили и, соответственно, уже будете обвязывать каждый рукавчик. Ну, все это я сделаю за кадром. В частности, сошью рукава, начну обвязывать вот это вот все, приводить в порядок кофточку и покажу вам, расскажу, как я что дальше буду делать. Итак, как я уже сказала, для обвязывания крючочком я оставила самый последний цвет, то есть который был у меня в моточке, то есть это крайний он идет. И каким образом я, соответственно, непосредственно обвязывала данную кофточку, это у меня низ. То есть я взяла крючочек номер 3. Первый ряд это я провязала по столбику с накидом в каждую закрытую петлю. То есть вот он у меня идет первый ряд. Второй ряд я провязала по столбику с накидом через, соответственно, петельку между ними по одной воздушной петле. То есть вот у меня второй ряд идет через одну петельку столбик с накидом, между ними, соответственно, 1 воздушная петля. И третий ряд это я провязала по 5 воздушных петель, то есть вот у меня 5 воздушных петель, и закрепляла их столбиком без накида вот через, получается, 1 столбик с накидом в предыдущем ряде. То есть вот таким вот образом здесь 5 воздушных петель, и вот здесь вот я их соединяла. И далее мы вяжем следующий ряд. Каким образом я это буду делать? Это, соответственно, вот в каждую вот эту вот петельку, не в каждую, а вот в эту в частности, я буду делать 9 столбиков с накидом. То есть 9 столбиков с накидом. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9. То есть перепроверяем на всякий случай, чтобы все было правильно. То есть 9. Далее я соединяю столбиком без накида вот посерединке, соответственно, предыдущей вот этой вот у нас 5 воздушных петель.
То есть вот так вот у меня получилось. Далее я вяжу 5 воздушных петель. И также их соединяю вот здесь вот в середине предыдущего ряда. Соединяю. Вот таким вот образом. То есть вот здесь у меня 9 столбиков с накидом, здесь 5 воздушных петель. То есть вот так вот я соединила. И далее я опять вяжу 9 столбиков с накидом в следующую петельку. Семь, 8 и 9. То есть вот я провязала 9 столбиков с накидом вот здесь вот. И далее я также закрепляю вот здесь вот посреди предыдущих 5 воздушных петель столбик без накида провязываю. То есть вот так вот. Далее, соответственно, я опять делаю 5 воздушных петель. И вот здесь вот закрепляю их столбиком без накида. И далее, соответственно, как вы поняли уже, я опять буду вязать 9 столбиков с накидом вот в эту вот петельку. Таким образом я обвязываю весь край, весь ряд я обвязываю до конца. И далее вам покажу, как я буду последний ряд уже вязать в данной обвязке. Итак, я провязала до конца ряда, то есть у меня получилось вот таким вот образом. То есть, напоминаю, по 9 столбиков с накидом, здесь 5 воздушных петель. И далее мы вяжем, можно сказать, уже последний ряд в обвязке низа в частности. То есть, каким образом я это буду делать? Вот в эту вот первую петельку я делаю столбик с накидом. Далее я буду делать небольшую петельку. Для этого я провязала 3 воздушные петли. И вот сюда вот я вот так вот завожу крючочек и провязываю. Вот, я сделала петельку такую. Далее я опять следующую петлю делаю столбик с накидом. Вот таким вот образом. И делаю петельку. 3 воздушных петли. Далее вот сюда вот я завожу крючочек. И, соответственно, провязываю петельку следующую. Далее опять столбик с накидом. 3 воздушные петли. И вот так вот делаю петельку. Столбик с накидом, 3 воздушные петли, и вот сюда вот так делаю петельку. И таким образом я обвязываю весь наш этот веерок, который мы вязали в предыдущем ряде, все 9 столбиков с накидом. Вот таким вот образом я вот провязываю здесь везде столбик с накидом и петелька. Далее опять столбик с накидом и петелька. Вот таким вот образом. Еще буквально пару столбиков с накидом мне осталось провязать. И этот веерок уже, получается, будет у нас обвязан. То есть вот последний здесь вот делаю столбик с накидом. То есть вот таким вот образом. Вот я сделала столбик с накидом, вот так вот у меня обвязано. И, соответственно, вот сюда вот я соединяю столбик без накида делаю. То есть вот соединила. То есть вот таким вот образом у меня получилось. Далее я опять обвязываю следующий веерок по такому же принципу. То есть таким вот образом я обвяжу весь низ. Не забывайте, что необходимо потом будет это немножко слегонца отпарить, чтобы рисунок был ровненьким и красивым. И далее мы с вами будем обвязывать непосредственно рукава. Это вот то, что осталось еще доделать. Итак, я довязала до конца ряда. То есть вот все здесь до конца. Вот таким вот образом у меня получилось. То есть я немножко отпарила уже низ, чтобы он был ровненьким и красивым. Также я уже обвязала край рукава одного. То есть, как я уже говорила, остаток светло-серой пряжи я разделила напополам. Соответственно, с одного остаточка половинки я вот обвязала крючочком рукав. Специально его немножко, соответственно, немножко так вот расклешила к низу, чтобы он не стягивал. То есть, каким образом я это делала. То есть, я вот взяла вот, у меня здесь второй рукав. Сейчас я вам покажу, как я его обвязывала. То есть, соответственно, первый ряд я провязала все столбики с накидом в каждую закрытую петлю. То есть, вот таким вот образом у меня получилось. Далее я, соответственно, вязала столбик с накидом через
одну петельку, но единственное, что между вот этими столбиками с накидом я вязала по 2 воздушные петли. То есть специально это так сделала, чтобы, соответственно, рукав не был заужен очень сильно к низу, потому что это не будет очень сильно удобно. И далее, соответственно, я провязала 2 ряда таким вот образом. По столбику с накидом между ними по 2 воздушные петли, то есть 2 ряда. И далее последний ряд у меня остается это провязать ракушки. То есть каким образом я это делала? Вот в каждую, вот в эту вот, не в каждую, вот сюда я буду вязать 6 столбиков с накидом. Шесть столбиков с накидом я провязала. То есть сюда я делаю 1 столбик без накида вот таким вот образом, и далее опять вяжу 6 столбиков с накидом. В следующую вот сюда вот петельку я вяжу 6 столбиков с накидом. Шесть провязала, и сюда вот в эту дырочку я делаю 1 столбик без накида. И таким вот образом я довяжу до конца ряда, соответственно, обвяжу рукав. Обязательно нужно в конце работы посчитать, сколько у вас получится ракушек на одном рукаве и сколько ракушек на втором. То есть количество должно быть одинаковое, обязательно, мало ли, чтобы не ошиблись. То есть, чтобы рукава были одинаковые. То есть, вот таким вот образом я довяжу до конца ряда. Обязательно необходимо немножко отпарить будет это полотно, потому что второй рукав вот у меня уже отпарен, он намного более ровненько выглядит и симпатично. Следующий наш этап, это, соответственно, необходимо убрать все ниточки, довести кофточку уже до конечного результата. Можете ее намочить при желании. Опять же, не рекомендую очень сильно как бы отжимать эту пряжу. То есть намочили, постирали, намочили, завернули в махровое полотенце толстенькое, дали немножечко полежать, чтобы полотенце впитало в себя всю влагу, и далее уже сушите на ровной какой-то поверхности, можно перекинуть на гладильную доску. Но я думаю, что кто вяжет много вот именно изделия, тот знает, как ухаживать и как нужно стирать вязаные, соответственно, работы. Итак, я все это сделаю за кадром и покажу вам конечный результат уже, что у меня получится. Итак, за кадром я довязала уже нашу кофточку. Она получилась очень интересная, красивая. То есть обязательно не забываем, что необходимо поубирать все ниточки, которые торчат, чтобы уже изделие имело конечный свой красивый внешний вид. То есть вот таким вот образом у меня получилась обвязка рукава. То есть, опять же, напомню, я специально ее сделала немножко как бы такую расклешенную для удобства, чтобы не стягивал вот этот вот рукав. Длина рукава у меня получилась по локоть. То есть это не 3/4 и не короткий рукав. То есть где-то вот по локоть, но смотрится оно хорошо, красиво. Но с другой стороны, если вам, например, кофточка нужна подлиннее, то вы можете сделать чуть-чуть покороче рукав и за счет этого удлинить, сделать именно подлиннее длину. Но в принципе 60 сантиметров на средний рост это вполне нормальная длина кофточки. То есть вот таким вот образом у меня выглядит кокетка. Достаточно интересная, красивая, нежненькая расцветочка такая вот. Вот так вот у меня выглядит низ, переходящий в темно-серый цвет. Вот такой вот обвязочка крючочком идет. Остался совсем маленький у меня вот буквально вот такой вот моточек темно-серой вот этой вот пряжи, последняя, которая у меня шла в мотке. Поэтому, в принципе, мы уложились в один моток, как и планировалось. То есть, если вам, соответственно, кофточка нужна большего размера, чем 44-46, то тогда уж вам придется взять 2 моточка, или же просто-напросто вязать, может быть, совсем без рукава. То есть сделать его совсем вот такой вот коротенький, обвязать крючочком. То есть и тогда с одного моточка она, возможно, будет чуть-чуть побольше кофточка. Но это опять же, если совсем на небольшой размер вам чуть-чуть побольше нужно будет.
Это уже вторая кофточка у меня выполнена из пряжи Flowers с люрексом. В конце видео я обязательно вам оставлю описание, ссылочку на видео МК именно первой моей кофточки фиолетового цвета. Далее я планирую уже вязать кофточку красно-зеленую, то есть это у меня будет другая расцветка, тоже Flowers сине-бирюзовый. То есть вот так вот. Поэтому, кому понравилось видео, обязательно ставим лайк, подписываемся на мой канал, чтобы не пропускать в дальнейшем интересную и полезную информацию. До новых встреч!